Вот она, короче, мне нравится тем, что она сражается до победы. Опа, есть. Исход, да что такое? Фу ты, елки-палки. Ребята, что за прикол? 2 схода. Ну, этого я отпускаю. Иди, малый. Если у вас есть какая-то история, которая доказывает наличие интеллекта у рыбы, напишите, пожалуйста, в комментариях. Здравствуйте, добрые люди! Сегодня ночью мороза не будет, и я решил выехать на рыбалку с ночевкой. Потому что в мороз ночью на заливах вода может превратиться в твердую и придется прорубываться. Ну, в общем, сегодня благоприятные условия. И я хочу половить судака и щуку по возможности. Взял воблера с собой, резину. Как бы там ни было, кино будет. Поиски и, дай бог, какой-то бонус. Давайте вместе посмотрим, что из этого получится. Смотрите, какой дикий рельеф. Сейчас вот эту вот бровочку буду обкидывать. Ребята, у меня первый и такой бодренький. И даже это, наверное, щука. Да, это щукарик. Это щука. Вот она. Зверюга. Зверская рыба. Вот она, короче, мне нравится тем, что она сражается до победы. Ты ж там язва у нее стрёмная такая. Опаньки. Вот такая красавица. Красавица, но с язвой. Блин. Ампутировать, что ли, ей? Да все, не дергайся, я сейчас тебя выпущу. Жена звонит, братцы, всегда, когда рыба или клюет. Вот скажите, у вас, наверное, тоже так, а? Взяла на рачка. Сейчас скажу модель. Ну, фирма Mikado. Angry Crow Fish. Как-то так. Этого мне уже чуть-чуть порвали. Да и щука покусала. А в упаковке только 2 штуки. Друзья, кто-то говорит, что щук с язвами нужно убивать. Я эту тему гуглил и придерживаюсь того, что щука с язвами не рестится и приносит здоровое потомство. И другую рыбу не заражает. Поэтому у меня не поднимается рука уничтожать их. Лучше пусть она плывет и приносит потомство. В эту экспедицию я взял 2 удилища. Это у меня Sportex Good Speed до 49 грамм, потому что течение у нас бывает лупит такое, что надо кидать и 50, и 55 грамм. Вот. А эту взял под твичинг. Это Sportex Hydra Speed. Здесь у нас тест 9.28. Вот, ну, пока воду сильно не толкнули, кидаю ее по джигу. И отрабатывает она очень замечательно. То есть по воблерам посмотрим, что она покажет. Но, допустим, вот по джигу отлично работает. Длина у нее 2.10. Коротышек под твичинг как бы длинная и не нужна. Ну, такая
Удочка быстрая. Сейчас стоит 23 грамма у меня здесь. И она справляется. Не справляется, а просто очень-очень хорошо работает. Справляется — это не то слово. Вот, по катухам это у меня Dragon Fish Maker 4000, а это Golden Catch Mirox. Эта катуха интересная тем, что при своих маленьких размерах и весе, там 200 с копейками, короче, я кину ссылку, там посмотрите, там должно быть написано все. Вот. При всех этих своих маленьких размерах она очень тяговая. Там у нее, мне объясняли, вот эта вот шестерня ведущая, она 32 миллиметра и очень мощная. Короче, там подшипники всякие навороченные по системе Shimano. В общем, катуха при своей бюджетной цене довольно-таки мощная и тяговая. Но говорят, она проработает долго. Вот мы и посмотрим, что она покажет. Как бы предназначена она специально под тяжелые джиг и крупные воблера. А там со временем я, если что, скажу, как она себя повела. Ну а пока что мы будем смотреть, на что способны эти удилища. С Goodspeed я уже сталкивался, но там у меня был тест 35 грамм верхний. Но в тот раз было такое течение, что надо было его перегружать там до 45 грамм. Опа, есть. Исход. Ай-яй-яй. Исход, зараза. Короче, я его тогда перегружал. А сейчас вот мне прислали ребята попробовать именно под такую большую воду до 49 грамм. Goodspeed. И если будет такое течение, то... Опа, есть. Если будет такое течение, я его попробую. Исход, да что такое? Фу ты, елки-палки. Ребята, что за прикол? 2 схода за проводку. Ладно. Фух. А рыба была хорошая. С ударом, блин. Засада, ладно. Ну-ка, сейчас повторим. Бросает удилище тоже отлично. У меня рыба. И рыба такая нормальная, походу. Ну, малыш, давай, покажись. Ну как нормальная? В принципе, да, нормальный судачара. Ну что ты, дяденька, заходите сюда. Черный опять. Вот, смотрите, что делает. Пугает. Ты что меня жабрами пугаешь? Взял на Fish Hunter TT. Ты открой ротик. Вот такой. Ну этого я отпускаю. Иди, малый. Пошел. А это у нас Mikado Fish Hunter TT. Смотрите, какой у него хвостик. Как он свисает. По чувствительности эта гидра создает очень хорошее впечатление. Маленькая ракушка на крючок цепляется, я уже об этом знаю. Очередной. Ну это такой совсем неинтересный. Ну как совсем? Блин, в основном у нас все таких и пакуют. В основном все таких и гребут. А я говорю, что такую рыбу надо выпускать. Взял на Fish Hunter TT уже в такой расцветке. Так,
дядя, давай. Пошел в море. Твичинг на мелководье. В заливчиках тихо, спокойно. Здесь мелко, но мелкая щучка может быть. Поставил сейчас 130-ю геру Цуёки. Интересно, удилище с ней справится. Все четенько. Только рыбы как-то маловато. Щуки в смысле. Нормально вот она смыкает ее. Но это мелковато. Надо сейчас что-нибудь покрупнее поставить. В смысле поглубже. Это уже у меня флирт Цуёки. С одной стороны расцветка такая, а с другой вот. Как бы довольно-таки интересное решение. В общем, это гидра, швец, жнец и на дуде игрец. И с воблерами работает, и под жигу отлично. То есть 130-е воблеры для нее как родные. Не успел я оглянуться, уже начало темнеть. Я выехал сегодня поздновато, а когда на точку приехал, это не ближний свет был, то течения уже не было. Не знаю, обычно до вечера как бы толкают, а сегодня тишина. Попробовал по заливчикам, вот сейчас проехаться, но тихо. У нас вообще все завязано к толчку воды, ну к течению. Даже как бы и к толчку, и к самому течению. А когда его нету, рыба отдыхает. В общем, сейчас я еду искать место и буду готовиться к ночлегу. Сейчас еще 4 часов нету. Лягу как можно раньше, чтобы завтра проснуться как можно раньше тоже. Как говорится, раньше сядешь, раньше выйдешь. Бомба. Она уже подмороженная, то, что надо. Это называется отвал башки. Палаточка у меня именно для таких условий предназначена. У меня на нее есть обзор, это Айпетри 2. Смотрите, какой у меня модный костер. 2 полена от прошлых посетителей осталось. И вовнутрь туда, вон, накидал. Какая топка получилась. Именно то, что надо. Ребята, сейчас подавляющее большинство из вас сидит где-то в теплом помещении и смотрит это кино. Но я уверен, что многие хотели бы вот так сейчас побыть на природе, посидеть возле костра и провести время так, как сейчас провожу его я. Давайте я сейчас наведу камеру на костер, и мы с вами поговорим. Я хочу порассуждать вместе с вами по поводу наличия мозгов у рыбы. Возьмем, например, щуку. Все мы знаем, что она мастерица делать свечу. И когда она это делает, она выскакивает из воды, трясет башкой и вытряхивает приманку у себя из пасти. И это же не просто так происходит. Ладно, если бы, допустим, раз в 5-летку такое случалось, но каждый из нас много раз сталкивается с этой свечой и со сходами. Так вот, теперь у меня вопрос. Откуда она взяла эту тактику? Смотрите, это может быть на каком-то генетическом уровне. Может быть еще как-то. Но если это вырабатывалось годами, значит есть какое-то наличие интеллекта. Вот, допустим, взять акулы. Оказывается, это довольно-таки умные существа. Хотя это рыба, она тоже с жабрами.
На ютубе есть видео, где показывают, что они не тупые. Еще я слышу, что лещ, когда идет стаей и на пути его сеть, самые такие матерые, большие, боком подлазят под нижнюю кадолу, становятся руба, то есть приподнимают сеть и стая проходит. Я не знаю, вот это правда или нет, но вполне возможно. Еще я слышал от бывшего браконьера, электроудочника, как он когда-то в нерест бил леща. А он же идет вот так стаей, ну, бесконечным потоком вдоль камыша. И он говорит, я смотрю, в камыше стоит сом поперек движению леща. И говорит, я смотрю, он резко, такой рывок, хватает леща, в пасти у себя хвать-хвать, перехватывает, нажимает и выдавливает из самок икру прямо себе в рот. Потом выплевывают леща, ну, естественно, он уже помятый, уже как бы, ну, не желез. И хватает только самок. Я опять же не знаю, насколько это реально, но у каждого из вас есть свои какие-то истории о сообразительности рыб. Голавль — это вообще вне конкуренции. Очень грамотная рыба. Так вот, если у вас есть какая-то история, которая доказывает наличие интеллекта у рыбы, напишите, пожалуйста, в комментариях. Ну а если нету истории, просто напишите свое мнение. Как вы думаете, безмозглые это существа? Или все-таки там 7 пядей во лбу? Конечно, таблицу умножения они выучить не могут, но для жизни в воде, мне кажется, у них мозгов достаточно. На ужин у меня сегодня будет борщ. Я о нем когда-то рассказывал, но ребята его перестали выпускать, потому что он получается сильно дорогой. А у меня еще остался он. Ох, и вкусно сейчас будет, братцы. Кашу есть на сон грядущий, как бы не культурно, с позиции сберегания фигуры. Ребята, этот фонарик — это лучшее из того, что у меня когда-либо было по фонарям. Если вам интересно, я могу о нем рассказать подробно. Напишите в комментах, пожалуйста, стоит это делать или нет. Сейчас 8:30. Стемнело в 4. И на остров выгрузился тоже где-то в 4. В общем, 4,5 часа безделия, можно сказать. Я, когда дома, не могу себе позволить, допустим, час щелкать семечки. А здесь сидишь, смотришь в костер, думаешь. Время есть позвонить кому-то из знакомых или друзей, которым давно уже не звонил, поговорить. Типа, знаете, есть такой режим разговора: привет, как дела? В наше время не каждый может себе позволить такой режим. Здесь, допустим, можно. В общем, мне нравится такое времяпровождение. Как сказал кто-то из великих классиков, война — это прекрасно. На ней нет ничего лишнего. Смысл в том, что когда ты на войне, там все предельно ясно. Вот жизнь, вот смерть, вот боеприпасы. Ну, короче, там люди не думают о курсе доллара, повышается он или понижается. Там совершенно другие интересы. Ну и мне, в принципе, такой режим тоже по душе. Мне недавно подарили подушку туристическую Aeros Pillow. Это, по-моему, так она называется. Фирма Sea to Summit. Я на ней еще ни разу не спал, но она очень интересная. Сейчас покажу. Очень приятная на ощупь. Такая мягенькая. Сейчас я ее надую. Посмотрите. Четыре качка. И вот интересный клапан.
не сдувается, ну, пока закрываешь. Вот такая форма у нее, смотрите. Как бы довольно-таки продумано. Здесь плечо, а голова у тебя куда бы ни болтанулась, везде будет уютно себя чувствовать. Короче, я на ней сегодня посплю, а завтра утром расскажу свои ощущения.